Всем привет! Сейчас я расскажу, что можно сделать в склепе. В склепе можно создать юнгу. Для этого нужен найденыш и один черничный крендель. Потом можно создать зеленую краску. Для этого нужна одна от текила и тысяча монет. Можно создать трубу. Для этого нужен один металл, одна шестерня. Можно создать зомбоксид. Для зомбоксида нужен один зомбоксид и одна монета. Замбоксид это... Это фальшивый замбоксид. В склепе его можно обменять на настоящий. И еще здесь можно играться с металлом. Складывать его более компактно. То есть из единиц перевести в сотни. Вот в сотни и в тысячи. И обратно. Из сотен в единицы и из тысяч в единицы. Вот у меня, допустим, 18666 единиц. Я могу это перевести в 8, просто 18 штук по 1000. 18 тысяч. Ну, в общем, вот такие вот ерунды. Пока.